Здравствуйте, меня зовут Тимофей Викторович Киселев. Я клинический психолог Центра психического здоровья «Лето». Сегодня наша тема – жена по ночам скрипит зубами. Как от этого избавиться? Бруксизм, а именно так называют скрежет зубами во сне, относится к неопасным, но крайне неприятным расстройствам. Спать рядом с таким человеком страшновато, если вы не любитель фильмов ужасов. Самому больному также не сладко, и стирается зубная эмаль, расстройство становится противопоказанием к имплантации и другим стоматологическим манипуляциям. С бруксизмом можно и нужно бороться. Обращайтесь к нам в Центр психического здоровья «Лето». Наши специалисты помогут определить причины патологии и подберут эффективные методы лечения. Почему появляется расстройство? Предпосылок много. В их числе постоянный стресс, аффективное состояние, нарушение в работе центральной и периферической нервной системы, поражение тройничного нерва, неправильный прикус, аномальное строение зубов, артроз или артрит височно-нижнечелюстного сустава также провоцирует скрежет зубами, как и недавняя черепно-мозговая травма. К подобному результату приводит злоупотребление антидепрессантами и снотворными препаратами. Бруксизм часто сопровождается сомнамбулизмом, храпом, кошмарными сновидениями, апноэ. Приступы кратковременные, но могут повторяться несколько раз за ночь. Для улучшения состояния нужна комплексная терапия, которая включает диагностику, медикаментозный курс, физиотерапевтические процедуры и стоматологические методики. В большинстве случаев бруксизм возникает на фоне стрессов и психических расстройств. В этой ситуации подбираются методы психотерапии. Чаще всего востребованы когнитивно-поведенческая терапия с освоением методов самоконтроля и релаксации. Самостоятельное лечение не приносит результат. Приходите к нам в Центр психического здоровья «Лето». Наши специалисты помогут навсегда забыть о болезни и устранить последствия патологии. Если у вас остались вопросы, подписывайтесь на наш телеграм-канал. Обращайтесь к нам по бесплатной круглосуточной линии, и мы обязательно вам поможем.